Здравствуйте, дорогие слушатели. Если кто-то уже есть, пожалуйста, я сейчас прошу для проверки связи поставить плюсики. Слышно ли, видно меня? А, Благодарю вас. Еще минуточку подождем, пока присоединятся желающие на сегодняшний вебинар. И пока это происходит, я немножко расскажу о себе и про сегодняшнюю нашу тему. Тема «Эффективный родитель. Ненасильственные методы воспитания детей». Тема очень актуальная, очень а, злободневная, я бы так сказала, да. Вот, поэтому интересно, я поделюсь своими знаниями, опытом. Я психолог регионального центра, преподаватель оздоровительных практик, активная многодетная мама, и зовут меня Людмила Нестерова. Хорошо, а, тогда будем начинать. Кто будет присоединяться, всем будем рады. Итак, методы воспитания детей, вообще какие они бывают, да, на самом деле есть некоторые стили воспитания, которые родитель выбирает, некоторые из них, в них преобладает стиль поощрения, да, когда ребенка больше поощряют, замечают его успехи, хвалят. А есть стиль воспитания, когда родитель выбирает, наказывает, да. Есть такой вот гибкий стиль, когда и то, и другое используют родители в своих повседневных ситуациях с ребенком, да. Вот и я считаю, что он наиболее такой вот, на самом деле, имеет место быть, да, потому что иногда действительно ребенку нужно указать и наказать, и показать, что он не прав. И вот воспитание ребенка, на самом деле, это большая ответственность, которая ложится на плечи родителей. Родитель а, берет на себя такую функцию, чтобы донести до ребенка, как вообще взаимодействовать в мире, как себя чувствовать, как быть, да, и родитель, по сути дела, является первым образцом, потому что ребенок появляется в семье, и семья — это первый социум, первая социальная микросреда, в которой формируется в дальнейшем личность ребенка. И вот в дошкольном возрасте начинается процесс становления этой личности, формирования характера. И очень важно правильно подобрать и применять средства и методы воспитания детей дошкольного возраста. Конечно же, родители выбирают, да, подходы, принципы, ценности. Система воспитания, она такая всеобъемлющая, да, и включает в себя образ жизни семьи целиком и полностью, да, то есть она не отделена от того, что происходит каждый день в семье. И, конечно же, нет двух одинаковых семей. Если речь идет о формировании поведения ребенка, о дисциплине, то, конечно же, родители выбирают методы, исходя из того, как воспитывались они сами в своих семьях, как, может быть, какие были ошибки у их родителей, да, пытаются исправить и быть более лучшим. Либо наоборот, считают стиль родительской семьи очень эффективным и переносят его в свою семью. Поэтому здесь, конечно же, нет однозначного какого-то решения и совета для всех быть одинаковым. Нет, есть ребенок, есть уникальный ребенок, есть уникальная семейная ситуация, уникальные родители, два, и родители имеют право, и это даже очень хорошо, что они выбирают индивидуальный подход к ребенку в воспитании. Это будет правильно, когда, не сравнивая ни с кем, каждый родитель выбирает то, что подходит, и то, что эффективно именно для этого ребенка и для а, нашей семьи. Да. В то же время, например, второй и третий ребенок, они будут отличны по характеру, и тогда каждому новому члену семьи, новому ребенку будут, может быть, какие-то немножечко подходы разные, да. Здесь важно вот это, да, индивидуальный подход к воспитанию ребенка. И что же, мы поговорим вот про негативные сначала какие-то сценарии, да, крик, какое-то физическое воздействие, да, агрессия в сторону ребенка как метод воспитания. Часто можно встретить на улицах, и
часто бывает так, что родители срываются, да, на детей, и оплеухи, судорожное отдергивание. Ну, это я сейчас говорю, что вот про самое такое вот а, безобидное, да. Бывает на самом деле гораздо худшие ситуации в плане насилия детского, да, в семьях. Ну, мы сейчас это брать так не будем прям конкретно, потому что наша задача рассмотреть, какие недостатки у этого стиля, и затем посмотреть, что с этим вообще делать, да. А, То есть задача моя сегодня не назидать, не говорить о том, что кричать это плохо, да, хотя мы все знаем, что это плохо. Крик как способ воздействия, как физическое какое-то а, применение силы, да, в воспитании, конечно же, это негативный ход событий, но всегда все ситуативно. А, Почему же родители считают, что дети перестали слышать, понимать взрослых? Почему же так случается? А, Ведь дети на самом деле приходят в этот мир каким чистым, светлым лучом, да, и вырастая, постепенно, проходя какие-то кризисы свои, да, они, конечно же, могут проверять на прочность родителей. Они бывают непослушными, они ошибаются, они пробуют эту жизнь на вкус, а, предметы, да, какие-то повторяют такие слова, которые они услышали, поступки. Они учатся жить. И вот в этом всем водовороте событий детской жизни родителю бывает очень сложно, как адекватно реагировать на то, что ребенок ведет себя неадекватно. Да? Поэтому здесь я хочу поддержать родителей и признать сложность и важность их труда. А, И сказать, что да, крик, ну, иногда мы все срываемся на крик, что это действительно так бывает. А, Взрослые накапливают опыт для того, чтобы его передавать детям. И вот каким образом они могут это передать, здесь уже взрослый может выбирать. С помощью крика или не с помощью крика, да, или с помощью других каких-то ненасильственных способов воспитания, методов. И вот когда происходят такие ситуации, на самом деле, достаточно часто, когда мы себе позволяем резкий тон по отношению к ребенку, потому что он, в общем, слабее, он обладает меньшим опытом, незнанием ситуации, да, а мы в этой сложившейся ситуации выше, мудрее, обладаем большими представлениями жизни, большими знаниями. И, соответственно, позиция такая сверху. Ага, сейчас научу, накричу, наругаю. Вот. Но насколько этот метод эффективен? Эффективен ли он? Как практика показывает, что нет. Потому что ребенок, когда на него накричали или его наказали, или его как-то физически унизили, оскорбили и так далее, весь спектр наказаний физического деструктивного характера, да, он запоминает сам момент наказания, да, он будет на этом фиксирован, но он может даже не вспомнить, за что его наказали. То есть вот на самом деле такова детская психика, что а, запоминается момент наказания, да, на меня кричали, меня обидели, меня унизили, меня растоптали как личность, да. А за что ты был наказан? Спросит ребенок. Я не помню. Да? То есть не запоминается, не приносит, а на самом деле в этом случае воспитание не имеет эффективности. Сейчас, секундочку. Я тут немножечко не понимаю, видно ли, слышно меня, как будто бы что-то зависло. Хорошо. И каждый взрослый в каком-то периоде своего пути как родителя, да, он понимает, что крик на самом деле это неэффективно, что ребенок не развивается в этом случае в правильном направлении. И как бы мы ни стремились быть идеальными родителями, при усталости, конечно, нервном напряжении, спешке, непослушании и ребенка, да, его истерики, они сильно раздражают. И бывают ситуации, что когда нервы сдали, действительно взрослый накричал на ребенка, и, соответственно, может себя обвинять в этом, да. Но мы с вами знаем, когда уже более опытными становимся, да, и мы для этого, в общем-то, и проводим такую просветительскую работу, что ребенок проходит в своей жизни так называемые какие-то возрастные кризисы, когда резко возрастает и упрямство, и вероятность демонстративного непослушания, и истерик, и
когда действительно он все пробует, то, что опасно. Он может побежать на проезжую часть, не зная, да, о том, что это смертельно опасно. И тут мама, как сумасшедшая, несется за ним, хватает, естественно, его за руку, орет на него и отдергивает, и говорит, что, ты себя убьешь, да, и это понятно, и я даже вот нисколечко не обвиняю эту маму, да, потому что, собственно, она в этом случае поступила верно, да, потому что если бы она не подбежала, не дернула, то там появилась бы машина из угла, и, соответственно, все это плохо закончилось. Но если уже так случилось вдруг, да, что пришлось ребенка вот так отдернуть, да, какая-то экстренная ситуация, действительно, такое имеет место быть, когда есть риск для жизни, да, и бывает, и когда нет риска для жизни. Тоже человек взрослый сорвался, устал, не выдержал. Ну, не стоит себя сильно так вот в этом случае, скажем так, обвинять, если вы применили это слово какое-то жесткое, да, и отдернули ребенка с проезжей части. В этом случае стоит ребенка все-таки отвести, да, в этот момент и объяснить, почему мама так среагировала, да, почему мама так среагировала. Я же испугалась за твою жизнь, да, я же вот у меня здесь прямо сразу страх возник. Ты что делаешь? Посмотри, там опасно, да. И вот этот родительский труд проговаривать свои чувства, проговаривать свою позицию, почему я так поступила, да, почему ты так вот сейчас опрометчиво поступаешь, бежишь на проезжую часть и там либо там ребенок еще как-то плохо себя ведет, да, почему ты так поступаешь, для меня это неприятно, для меня это очень пугает, я боюсь за тебя. Проговаривание вот этих чувств очень важно самому взрослому, да, чтобы он поговорил с ребенком, показал истинную картину вообще происходящего. И вот обязательно признать вот эту ответственность, да, что действительно кричать нехорошо, да, я вот в этом случае прокричала, на тебя так смоционировала, но пойми меня тоже, если бы я этого не сделала, да, могла случиться трагедия, поэтому, пожалуйста, пойми меня. Если же действительно ребенка следовало наказать, да, то есть есть такие ситуации, когда ребенок, это не касается риска для жизни, но вот вредничает, да, каким-то образом из-под тишка поступает, например, там какие-то а, в отношениях между братьев и сестер, да, другого там подтрунивает или тоже бьет, или, может быть, вы столкнулись с тем, что без спроса взял чужое, достал деньги. Это, конечно же, деньги из сумки, да, и пошел себе что-то купил. Такое тоже может быть, да, в этом случае однозначно ребенок поступил неправильно. Как в этом случае тоже можно реагировать? Проговорить свои чувства. Здесь уже говорить стоит более жесткую позицию занять, да, нежели когда вот экстренный случай, риск для жизни был, да, более жесткую позицию обозначив все моменты, что вот, да, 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 и ты каким образом ты поступаешь в этой ситуации. Потому что если вы будете извиняться за крик в этом случае, за свою агрессию на ребенка, когда она оправдана и обоснована, да, то ребенок может, ага, этим пользоваться. Все, значит, если я в следующий раз могу так же, меня безоговорочно принимают вообще даже с таким поведением. Да? То есть обязательно смотреть на ситуацию, которая происходит. И в ситуациях, когда вы просто не можете сдержаться, чтобы не повысить голос, то вместо криков можно даже иногда, вот тут предлагается авторами в источниках, которые я посмотрела, заменить это на гавканье, еще на какие-то сигналы, да, попробовать поэкспериментировать. Но в этот момент, вот чтобы включить какой-то другой стиль поведения в конфликтной ситуации с ребенком, да, нужно самому родителю быть в ресурсе, быть осознанным, да, чтобы включиться и поменять стратегию не на крик, не на физическую агрессию, а на что-то другое. Вот как же родителям сохранить свое самообладание? Вот это очень важный вопрос. Взрослые бывают неправы, но как же сохранить свое самообладание и не перейти на крик? В своем стремлении быть идеальными с мамой, папой, да, ласковыми, терпимыми, уравновешенными, с прекрасным характером, как правило, взрослые могут забывать о себе. Особенно это свойственно мамам, да, что они полностью растворяются в ребенке, озабочены полностью всем, все, что есть вокруг, для того, чтобы создать условия для маленького подрастающего человека, и забывают о себе. А ведь очень важно маме самой восстановить себя, да, восстановить свое эмоциональное состояние, чтобы быть, как я говорю,
вот эмоциональным ресурсом обладать для того, чтобы проговаривать, да? Ведь когда вы ребенку говорите, что он поступает неправильно, это требует очень больших эмоциональных сил. Проговаривать, объяснять, делать упор на то, что как в этой ситуации можно было сделать, как можно было по-другому поступить, почему так нельзя делать. Это большой воспитательный родительский труд, эмоциональный труд, который не видим, да, потому что мы, когда говорим вот это вот по 1000 раз ребенку, что и как делать, и почему это важно, мы не сразу видим результат. Да, через какое-то время, когда это укладывается в детской психике, да, в личности, его возрастной кризис, предположим, уходит, да, и он вспоминает, ага, вот я же вот так, мне мама об этом говорила. И вот чем более спокойно родитель сможет донести до ребенка правильную модель поведения, тем более мягко будут проходить эти кризисы. Да, он поистерит, да, он поваляется, но если в этот момент мама включила взрослую позицию и не присоединилась к этому конфликту, не вышла из себя, да, то есть мама в ресурсе, мама отдохнувшая, мама эмоционально сильная для того, чтобы выдержать детскую эмоцию, для того, чтобы справиться с этой детской эмоцией, позволить ребенку поваляться, да, и выразить какой-то негатив. Вытерпеть это, а потом, когда уже все успокоились, и мы сели и проговорили эту ситуацию, да, и давай разбираться, что происходит. Ты вот так себя ведешь, это неприятно, это никому здесь не хочется, мы все хотим в семье жить спокойно, хотим уметь спокойно разговаривать. Вот это очень важно, да, после того, как произошла конфликтная ситуация, истерика, какой-то еще, устроить вот этот проговор. И вот как раз для этого маме нужно обладать эмоциональной силой, эмоционально быть ресурсным. И очень важная задача, да, для мамы как раз уделять себе вот это внимание, которое будет восстанавливающим для нее. Да, то есть какой-то момент, когда мама побыла одна сама с собой и привела свои мысли в порядок. Да. Какой-то момент, когда с папой они договорились, сейчас ты с ребенком, я с ребенком. Это момент организации семьи, это образ жизни семьи. Важно запомнить мамам и папам, что задача каждого из нас — учить детей, помогать им мудрыми советами, своими поступками, да, жить в этом мире. Соответственно, взрослый — это образ поведения для ребенка. Поэтому крики, оскорбления, то, что мы делаем неправильно, вредят. Да? Они, конечно же, простят, они это все беззаветно нас любя, став старше, все это они будут забывать, но на бессознательном уровне они будут копировать нас. Поэтому если мы хотим, чтобы ребенок в жизни был успешным, был эффективным в общении, взрослому нужно самому быть эффективным в общении, чтобы показать эту модель поведения ребенку. Да? Дети идут по жизни, остро чувствуя добро и зло. И вот в этом случае, да, очень есть такая тонкая грань: не переходить на личность, не унижать, не оскорблять, да, направлять наказание, обсуждение ситуации, случая, да, на поведение ребенка. То есть вот ты себя ведешь плохо, да, ты сейчас как поступил, давай разберем твое поведение и разобрать это поведение по полочкам. Как правило, у поведения есть цель, есть сам способ выбранный достижения цели и результат. И вот разобрать каждый вот это вот замысел ребенка. Ты что хотел в этой цели добиться? Вот сейчас ты включаешь истерическое поведение, ты чего хочешь на самом деле? Да? Чего ты хочешь добиться? Разобрать, каким способом ты этого хочешь добиться. Ты хочешь истерикой этого добиться? Ты думаешь, у тебя получится? Сейчас каков вообще замысел твой? Он конструктивный или позитивный? Да? Чего ты добиваешься? Вот ты взял деньги, ты что хотел пойти в магазин купить? А мог ли быть другой способ достижения этой цели? Давай сейчас подумаем. Вот такие проговоры, да, ребенка истинно можно наказывать, действительно, когда у него все три негативные составляющие его поступка. И замысел, и способ
воплощение, да, этого замысла, и сама цель была негативной. Если же какая-то вот одна позитивная, уже можно его развернуть, что можно же было по-другому этого достигнуть, да, что вот эта ситуация не случилась бы, если бы ты повел себя по-другому, да, и мы бы с тобой могли договориться совершенно без конфликта. Вот это все требует от родителя очень больших родительских сил, большой мудрости и, в общем, большой работы над собой. Поэтому что значит быть сильным родителем? Что значит быть живым примером для ребенка? Для сильного воспитания характерно твердый подход, да, при этом пронизанный любовью, который учит ребенка, что родители для него — это высший авторитет. Такие родители понимают, что основная цель дисциплины — со временем выработать у ребенка самодисциплину. Что это значит? Это значит, что до 5 лет ребенок, ну, он пока не понимает, у него нет еще каких-то основ дисциплины, да? И тут дисциплинирующим звеном для него выступает взрослый. Он знает мерило ответственности, да, он несет полную ответственность за ребенка, вообще полную абсолютно, да, то есть что правильно, что неправильно, что опасно для жизни, что не опасно. Взрослый контролирует со временем, с 5 до 10 лет, постепенно взрослый начинает передавать ребенку, потому что в 5 лет ребенок начинает уже более осознанное поведение, начинает себя понимать по-другому. С ним можно уже договариваться и разговаривать. Да? И тут очень важна вот эта вот работа родительская, объяснять, как нужно поступать, что важно, постепенно передавая ребенку вот эту вот ответственность за его поведение, чтобы дисциплина, которая внешняя, до 5 лет была, родительское звено дисциплинирующее, чтобы оно постепенно стало самодисциплиной. И где-то вот с 10 лет, да, участие родителя все меньше. Ребенок, если родитель правильно до этого выстроил дисциплинирующие моменты, 10 лет уже достаточно дисциплинирован, он уже может себя контролировать. И, соответственно, родители уже издалека поглядывает и корректирует, если это мудрый родитель, все хорошо в поведении ребенка, да, то родители издалека, ага, что-то не так, сейчас я поговорю, ага, вот услышали воспитатели, родители в школе или где-то в детском саду, да, отозвались, что, значит, с 5 до 10 лет, либо после 10, что, может быть, ребенок там ругается матом, да, ага, я в эту ситуацию вмешаюсь, я с ним поговорю, да, как я поступлю, проговорю, то есть это нельзя оставить незамеченным, да, что мне не все равно, как ребенок общается и как он разговаривает, да, я проговорю с ним, что, как можно эту ситуацию решить. Соответственно, у ребенка корректируется поведение. И вот где-то к 15, да, и 17 годам, соответственно, уже ребенок взрослый, у него самодисциплина включается. Когда я могу поговорить, пообщаться матом, а когда я не могу, да, то есть какую-то выработать свою систему ценностей, да. И взрослый, постепенно отпускает ребенка. Дисциплина, которую задавал взрослый авторитетный родитель ребенку, становится самодисциплиной. Соответственно, родители, которые осознанные, они не уходят от ответственности, да, они, ссылаясь на то, что не делают таких ссылок, что я слишком устал, сейчас мне это неудобно, ничего не получится, это само как-нибудь пройдет, это все, да. Они берут на себя ответственность, да, они занимаются ребенком. И хорошая новость, что сильному воспитанию всегда можно научиться, в этом можно включиться в любой момент воспитательного процесса, да. В действительности большинство родителей сказали бы, что дисциплина, подкрепленная любовью, вещь хорошая, но установить ее совсем другое дело и достаточно сложно. Но тем не менее, сильные родители, они берут на себя эту ответственность и понимают, что это их функция — твердо, решительно формировать личность своих детей. И на пути к этому взрослению, да, именно взрослость самого родителя играет очень важную роль. Взрослость родителя, внутренняя уверенность в том, что он поступает правильно, в том, что он выбрал метод воспитания правильно, что он выбрал подход к ребенку правильно, да. Ну, вот в следующий раз, может быть, подкорректирую, да, но вот я внутренне уверен, что я формирую личность ребенка, я за него несу ответственность до некоторого возраста, я хочу участвовать в его жизни. Вот это позиция взрослого авторитетного родителя. И именно для этого самим, конечно же, родителям нужно быть мудрыми, ответственными, взрослыми, воспитывая себя,
родители становятся примером для своих детей. Поэтому воспитание другого человека — это прежде всего самовоспитание. Принятие другого человека таким, как он есть, инаковым, а, каким-то особенным, да, то есть каждый человек как личность уникален, неповторим. Прежде чего, прежде всего, чем больше родитель сам себя принимает и позволяет себе быть уникальным, а, каким-то хорошим, да, несмотря на то, что он отличен от других, а, чем больше сам себя родитель принимает, тем больше он может принимать своих детей. И вот авторитет — это как раз внутренняя уверенность в том, что я поступаю правильно по отношению к ребенку. Если у родителя такая внутренняя уверенность сформирована, то, как правило, процесс воспитания проходит гораздо легче. Родителю легче выдерживать истерики детские, родителю легче не вестись на детскую позицию, он не переходит в конфликте, не становится ребенком, и они, два ребенка, начинают соревноваться и драться, да, потому что, ну, подраться — это детский уровень поведения, да, кричать — детский уровень поведения. А взрослая позиция — это когда все можно решить словами, все решаемо. Сейчас ты успокоишься, своим эмоциям дашь выход, а потом мы поговорим и обсудим эту ситуацию. Это взрослая позиция, да, когда взрослый не опустился на уровень ребенка, не стал с ним соревноваться, кто громче кричит и кто громче, кто сильнее дарит. Конечно же, взрослый сильнее ударит, потому что он больше, крупнее и сильнее. Да? Но если родитель ответственный, включил в этот момент конфликта вот эту вот взрослость, понимает, ага, и я понимаю, что да, ребенок не прав, но я с ним чуть попозже поговорю, и мы разберем эту ситуацию. Я говорю сейчас, это очень просто мне сказать, но на самом деле сделать очень сложно, потому что когда ребенок истерит, а у мамы куча дел, а мама или папа пришел с работы уставший, там на работе наорал начальник, ему надо с этим как-то перерабатывать психически, это у себя в голове устаканивать, да, а тут вот подходит малыш и начинает истерить и добиваться своего, да, и, соответственно, конечно же, у родителей может не хватать этих ресурсов. Но постепенно вырабатывая у себя, воспитывая себя, да, самопонимание себя, своих эмоций, родитель может добиться такого уровня, да, осознанности, что и он может сказать ребенку, и это будет правильно. Слушай, вот ты сейчас тут мне истеришь, да, а я ведь тоже устала, да, вот у меня столько дел, у меня столько сейчас сегодня было на работе проблем, и начальник меня обругал. Но это как с 5 лет начинаем, мы можем сказать, до 5 по-другому, да. То есть когда ребенок начинает понимать, с ним можно договариваться. Даже до 5 можно сказать, да, неплохо, понимаешь, вот я уже устала, да, ну, пожалуйста, давай мы поговорим попозже, да. И вот включить вот в момент конфликта этот уровень осознанности, что перевести внимание, в фокус ребенка на то, что сейчас, да, у нас тут происходит какой-то трэш, мы все на взводе, мы успокоимся, а потом это проговорим. И действительно потом проговорить и договориться, а как мы будем в следующий раз себя вести в этой ситуации, чтобы такого не повторилось. Вот это взрослая позиция. И, соответственно, для того, чтобы в практике детско-родительских отношений на сегодняшний день имеются следующие важные противоречия, да, почему не получается включать вот эту взрослую позицию. Потому что между целями ребенка и его родителей могут быть противоречия, между реальными потребностями ребенка и ожиданиями родителей быть противоречия, между мотивацией и учебной деятельностью ребенка тоже могут быть противоречия. Какие, например, могут быть противоречия? Вы можете мне даже написать, если вы здесь со мной, да, какие бывают противоречия у вас, например, по отношению с вашим ребенком, да, или, например, какие у вас были случаи в вашей практике, если вы психолог и работаете с детьми. Ну вот я, например, вижу такое, что частенько бывает у своих клиентов, что ребенок, например, в школе учится, да, и, соответственно, родитель с завышенными ожиданиями, да, что ребенок должен учиться идеально вообще на все пятерки или там на 4-5. А у ребенка какая потребность в этот момент? Он хочет изучать, да, у него есть любопытство, но любопытство и оценки — это разные вещи, да, то есть получать оценки, показывать уровень знаний, интересно ли это ребенку?
и все ли предметы ему интересны, да, и есть ли у него потребность по всем предметам быть отличником. Вот это вопрос. Может быть, и ребенок силен в каком-то одном предмете, да, очень сильно, в остальных не очень. И вот здесь надо тоже понимать, что мы не можем выжать из помидора лимонный сок, да. А, К ребенку подходить с уровня его потребностей, с уровня его возможностей и свои ожидания корректировать родителей под то, что происходит с ребенком. Дальше, какие могут быть цели у родителя, у ребенка, да, тоже может быть совершенно несовпадение. А, Стараться все-таки взрослым смотреть на мир тоже глазами ребенка и соответствовать, как-то понимать его, да. А, Вот есть такое понятие, как эмоциональный интеллект, да, об этом сейчас много говорят, что ставить себя на место другого человека, да, и, соответственно, понимать его эмоциональное состояние, его потребности, его интересы, его чувства в момент, когда он определенным образом себя ведет. И вот как раз взрослый, обладая хорошим эмоциональным интеллектом, хорошо осознает свои эмоции и хорошо может поставить себя на место ребенка и осознать, что почему же ребенок себя так ведет. И даже может передать ребенку вот эту способность осознавать себя. Да? Осознавая себя, принимая свои эмоции и чувства, понимая, почему я себя так чувствую, к какому результату эта эмоция меня подталкивает, взрослый может разговаривать с ребенком. Да, ты сейчас расстроен, что с тобой происходит, давай поговорим. А как можно эту ситуацию исправить, чтобы у тебя были хорошие эмоции, да, переключить, что ты хочешь сделать сейчас для того, чтобы было хорошо. Да? Если это очень маленькие дети, с ними это вообще очень хорошо работает. То есть ребенок плачет либо потому, что он истерит, либо потому, что он хочет спать, у него потребности базовые, да, либо потому, что он хочет есть, или пить, или в туалет. Да? То есть когда ребенок начинает истерику, мудрая мама, понимая, что что-то не то, она подходит к ребенку и спрашивает: ты хочешь в туалет? Пойдем, я тебя скажу. Ты хочешь пить? Пойдем, я тебе дам воды. Ты хочешь, может быть, есть сейчас? Давай зайдем, или там я сейчас тебе печеньку достану. Все, вопрос решен. Ребенок жует печеньку, ребенок успокоился, да? Это до 5 лет потребности. После 5 лет очень много социальных других потребностей появляется. И за каждой эмоцией стоит какая-то неудовлетворенная потребность ребенка. За каждой эмоцией взрослого тоже за негативной стоит неудовлетворенная потребность. И чем больше родитель понимает, любит себя, тем больше он будет понимать, любить, уважать ребенка, его эмоции, его потребности, его ценности. И вот здесь как раз здоровый бережный диалог становится необходимым компонентом для разрешения противоречий. Базовыми отношениями, без которых диалог теряет вот эту свою развивающую функцию, являются отношения любви, интереса, веры, уважения. Если родитель дошел до такого уровня осознанности, что он за каждой ситуацией конфликтной, истерической, неправильной, когда ребенок себя ведет неадекватно, агрессивно, ворует, он ищет потребность незакрытую ребенка, да? Он начинает смотреть глубже. Не то, что ребенок хочет меня насолить и сделать мою жизнь плохой, мою родительскую судьбу испоганить, этот ребенок хочет. Нет, ребенок живет свою какую-то эмоциональную жизнь, проходит какие-то свои эмоциональные кризисы, какие-то вехи, которые формируют его как личность, да, и попадает в разные ситуации социальные. И когда он чувствует эту неудовлетворенную потребность, он эмоционирует, конечно же, да, и показывает какие-то неэффективные стили поведения, потому что ребенок, он не взрослый, он еще малыш, он еще учится, да, и, в общем, пробуя себя в разных моделях, он пробует, так пойдет, а так я добьюсь своего, а вот так я добьюсь ли своего, да, а вот таким. И вот здесь, чем больше взрослый проявит интереса, уважения, веры, любви к ребенку и постарается за его неадекватным поведением, нехорошим, увидеть, а что же за этим стоит, а какова реальная цель, потребность поведения ребенка, поговорить с ним, показать, что можно как этого добиться, да, рассказать, договориться, что давай в следующий раз, когда ты захочешь в туалет, ты мне об этом скажешь. Мама до 5 лет
может с ребенком так поговорить. В следующий раз захочешь пить, пожалуйста, скажи: мама, хочу пить. И я тебе принесу пить. Хочешь есть, скажи, что ты хочешь есть. Не надо плакать, ладно? А то ты вот потом мама начинает волноваться. И тоже у нас с тобой происходит такая ситуация. Да? А, Там разберем, когда ребенок ситуацию, например, взял деньги, там уже больше, старше 5 лет, взял деньги, пошел себе что-то купил. Слушай, я понимаю, ты что-то хотел себе в магазине очень сильно, да? Да, давай мы поговорим, как можно было этого достигнуть другим путем. Да, поговорить о ценности, важности денег, каким трудом мне достаются деньги, откуда я их беру. Они же не просто с неба падают, а я для того, чтобы были деньги, а, какие-то волевые усилия, да, а, для себя совершаю, для того, чтобы потом эти деньги не только себя напитывать, а еще и семью содержать, да. Вот. И когда чем больше ребенок будет слышать вот такого конструктивного диалога с позиции любви и уважения, да, не то, что ты там, ты дурак, ты все плохо, опять ты деньги украл, все это ругань, да, а, хорошо, можно поругаться, но затем обсудить, слушай, а что же стоит, ну, ты хотел, ну, эту вещь, ну, а как можно было по-другому попросить? Чем больше ребенок будет слышать такого конструктивного диалога, тем больше он будет формироваться в сторону конструктивных моделей поведения. И цель будет родительская достигнута. И вот базовые принципы здорового диалога, давайте разберем их. Уважение. То есть важно уважать чужие границы и защищать свои нетравмирующим образом. Каким образом? Да? Базовым принципом развивающего диалога является передача ответственности человеку за его жизнь во всех ее проявлениях. Научаясь уважать себя, человек начинает относиться с уважением и к другим. Это, соответственно, про границы, да, про то, как защищать свои границы нетравмирующим образом. Взрослый, когда он личностно зрелый, когда он сам знает, что такое мои личные границы, он уважает свои личные границы, и ребенку передает уважение к этим своим личным. Что значит? Это значит, нельзя оскорблять, нельзя унижать, нельзя бить, да? Я не позволяю с собой так никому обращаться, и ты имеешь право, ребенок маленький, да, ты возрастающий здесь тоже, а, никому не позволять так обращаться. Но когда ты сам не позволяешь другим так с собой обращаться, да, имей в виду, что это от тебя требуется чего? Обратного. Что ты и сам к другим относись так, как хочешь, чтобы относились к тебе. Да, то есть нехорошо драться, если ты хочешь добиться, отобрать игрушку подойти. Да, нужно подойти и попросить, договориться, мирно поменяться. Что еще можно сделать для того, чтобы добиться, попросить игрушку? До 5 лет, может быть, такой разговор, да? С 5 до 10 уже другие темы в школе, там какие-то обсуждения, да, вопросы. Но всегда вот с уважения своих границ взрослый разговаривает с ребенком о границах ребенка, да, и тогда будет вот этот вот баланс, когда взрослый передает ребенку здоровую взрослую позицию. Бывают случаи, когда ребенка за то, что он подрался, не стоит ругать. Например, в школе, да, когда действительно его обижают, и, и он не знает, как защищаться, да, и происходят какие-то конфликты, когда его бьют, да, когда его унижают и оскорбляют, а ребенок, не владея какими-то другими способами защищать себя, начинает агрессировать в ответ. И вот там два ребенка подрались. Да, здесь нужно взрослому поговорить. Как можно по-другому справляться с конфликтом, да? Как можно себя защитить. И это очень большая родительская работа. Да? Иногда нужно и ответить, иногда нужно и ударить, чтобы защитить свои границы, если тебя обижают. Да? Потому что если мы ребенку будем говорить, что все время, что нельзя драться, что вообще это плохо, ну, в жизни покажет, что бывают и другие ситуации. Поэтому очень аккуратно, очень щепетильно здесь о границах и как их можно выстраивать, и что такое здоровый диалог. В первую очередь это в семье. Вот мы сейчас такой сидим, здоровые люди, здорово разговариваем в психологически комфортной атмосфере. Да? И этим разговором, в принципе, можно решить практически все жизненные ситуации.
Следующий компонент, принцип здорового диалога — это вера. Вера предполагает, что каждый человек может выработать множество вариантов решения любой проблемы и выбрать лучший. Да? То, что я в тебя верю, у тебя получится. И вот задача как раз родителей, воспитателей состоит в том, чтобы создать для этого условия. Вера часто подменяется жесткими ожиданиями. Да? Ребенок должен поступать так или иначе, или что-то еще, что не оправдал ожиданий, как же так, теперь я на тебя обижусь. Но когда вы ожидаете от ребенка какого-то поведения, ребенок лишается права на личный, на собственный опыт. Вот. А когда же вы даете ему право получить этот опыт, да, и затем говорите, ну давай, сейчас сядем поговорим, вот смотри, ты так и поступил, ты подрался в школе, да, ты поучаствовал в какой-то драке, как инициатор, да, сейчас я говорю о другой ситуации, когда ребенок защищался в драке, а когда вот его почему-то тянет на драку, да, почему-то он такой способ для себя выбирает и дерется. Давай сейчас сядем, поговорим. Ну вот, и что? Ты вот подрался, и посмотри, что ты добился своей цели. А как можно по-другому добиться, да? И вот этот вот разговор с верой в то, что у тебя все получится. Ты вообще, да, совершил тут сейчас какую-то вот такую ошибочку, но все поправимо, все получится. Если ты захочешь, если ты приложишь свои личные усилия, да, как человек, ответственный за свою жизнь, то у тебя все получится. Вот эта вера в ребенка — это очень сильная и здоровая составляющая диалога развивающая. Хорошо, переходим дальше. Следующий, ну, любовь, да, об этом можно много не говорить, что родители предполагают, как само собой разумеющееся, что дети знают, что они любимы. Но для ребенка важно проявление заботы, внимания, любви, выраженное как словами, так и действиями. И здесь очень часто для кого-то любовь, для одного ребенка, да, есть такая классная книга «Языки любви». Для одного ребенка любовь может быть в том, чтобы его погладили, в том, чтобы его как-то приобняли, да, то есть вот такого телесного уровня сигнала для него говорят о том, что его любят. Для другого ребенка это будет слово ласковое, да, что у него сигналы одобрения, поощрения для него, да, сигналы любви к нему поступают через уши. Ему нужно хвалить, говорить, что он хороший, проговаривать, что он молодец, что я тебя люблю, что ты такой хороший, я горжусь тобой. Посмотри, как ты хорошо и красиво делаешь, как у тебя хорошо получается, да. Для него это будет признаком, сигналом, то, что он любим, принят, ценен, важен. Для другого ребенка, может быть, это какой-то подарок, да, то есть ему нужно, а, чтобы его заметили, поощрили каким-то материальным или нематериальным, например. Ну, тогда мы с тобой сходим погуляем сегодня. Вот мы прогуляемся, и это для ребенка значит, что его любят, замечают, уважают, ценят. Да? Вот такой вот язык любви у него. И, соответственно, как вам проявлять любовь к ребенку родительскую, да, воспитательную любовь, как уважать его личность, как его ценить, здесь важно чувствовать, находить контакт с ребенком, быть в этом контакте, чтобы эмоциональная связь теплая была. И когда родители вот на такой эмоциональной связи, на теплоте воспитывают ребенка, тогда максимально эффективно их воздействие. Да? То есть тогда любую негативную реакцию маленького подрастающего человека родитель способен повлиять в лучшую сторону, изменить. Потому что он является авторитетом, да? Потому что он для него близок, потому что он ему дарит вот это эмоциональное тепло, принятие, важность, ценность как личности ребенка подрастающего, принятие его таким, какой он есть, уважение, интерес к его делам. Да? Вот это все переплетается вот в этом а, нахождении языка любви между родителем и ребенком. И в диалоге любовь может быть как партнерская, да, когда на равных. Ну вот на равных это, как правило, это между двумя партнерами, это супруги, да, вот у них партнерская любовь. А, Я тебя вижу, слышу, чувствую, потому что ты
Мне интересно, потому что я тебя уважаю, я тебя люблю, я в тебя верю, да. То есть и родитель когда-то может с ребенком тоже выступать в таких партнерских отношениях, да, то есть это нормально. Давай мы сегодня с тобой как партнер сделаем, сходим в магазин, такое классное у нас будет дело, давай составим список, и вот пойдем вместе купим то, что важно, и, может быть, то, что ты хочешь, а потом то, что я хочу, да, то есть это обсудить. Это партнерское такое тебе, ты мне интересен, важен, ценен. А, Патерналистическая или родительская любовь — это я тебя люблю, а потому доверься мне, я лучше знаю, что тебе надо. Вот это, как правило, позиция сверху, да? То есть я тебя люблю, я тебя очень ценю, я тебя очень уважаю, но в этой ситуации я знаю лучше, как поступить. Да, это в тот момент, когда мама дернула с дороги бегущего ребенка, оголтела, да, и не дала ему попасть под машину. Схватила. Я тебя люблю, я тебя очень ценю, сейчас я поступила так, потому что я тебя люблю. Потому что я лучше знаю, что в этот момент тебе не надо туда бежать, поэтому я тебя так грубо схватила. Ты уж меня извини, но в следующий раз, если побежишь, я тебя похлеще схвачу, потому что ты мне дорог, ты мне важен, ты мне ценен. И вот когда с такой позиции ребенок слышит и понимает поведение родителя, что в этот момент родитель не хотел его унизить, оскорбить и раздавить, да, а родитель его спасает, ну, вот так сложились обстоятельства, да, это вот контакт есть. Меня любят, я ценен, я важен, мне показывают, как не надо, а как надо. А есть такая собственническая любовь жертвы. Вот это вот то, что в родительских, детско-родительских отношениях исключено. Я тебя люблю, потому ты можешь делать со мной все, что угодно. Я тебя люблю, поэтому ты будешь делать по-моему. Да, здесь как вещь. То есть ты мне принадлежишь. Да, ты мне принадлежишь, поэтому ты как м, мой раб будешь делать так, как я скажу. Или я твоя раба. Вот все, что скажешь, будет по-твоему. Да? Родители иногда выступают в такой роли для ребенка, как полностью подчиняется любым капризам ребенка. Тогда родитель теряет свой авторитет, не может потом воздействовать, потому что он полностью потерял, он выполнял все потребности ребенка, и все его вот эти вот капризы, не обращал на них внимания, никак не реагировал, не корректировал. Ты можешь со мной все что угодно делать, там, меня ногами ходить, да, да, бывает и так, что даже маленькие дети так проверяют, они могут подойти родителей и стукнуть, да. И в этот момент, если родитель занимает такую позицию, что я тебя люблю, поэтому ты можешь со мной все что угодно делать, ребенок не поймет и не услышит в этом случае тогда, что это неправильно, нельзя. А если же родитель взрослый и занимает в этот момент партнерскую позицию по отношению к ребенку, либо патерналистическую, да, он говорит: слушай, мне больно, да, я живой, и вообще-то ты мне сейчас делаешь больно, поэтому, пожалуйста, больше меня не бей. В этот момент родитель внутренне уверен в том, что он прав. В том, что он прав, то, что он уверен в том, что он любит ребенка, да, и он его просит: давай мы договоримся, в следующий раз ты мне не стукай вот сюда, да, потому что мне больно. И на таком контакте ребенок быстро понимает: ага, что-то не так, мама разозлилась, я, значит, ее стукал, так делать нельзя. Поэтому маме не обязательно быть все время добренькой, да, чтобы поддерживать свой авторитет. Маме надо быть живой. Если у нее возникла негативная эмоция по отношению к ребенку, тоже об этом сказать: ты меня расстроил, мне сейчас неприятно твое поведение, почему ты себя так ведешь. Я хочу разобраться и понять тебя. И давай договоримся, как мы будем поступать в следующий раз, чтобы такого больше не было. Вот это вот здоровая позиция, партнерская, из любви, но тем не менее корректируем поведение ребенка. И вот базовые принципы здорового диалога — это поддержка и интерес к новому человеку, к ребенку. У родителей, часто получающих поддержку своих родителей, вырабатывается такое вот чувство уверенности в себе. Да? Поэтому родители, которые в своей родительской семье получали поддержку, интерес к тому, что они делают, была вот эта эмоциональная связь налажена, искренне родители заботились, интересовались, воспитывали, формировали личность, да, то им легче выстраивать в своей семье вот такой же стиль воспитания. Они также интересуются ребенком, счастливы в его
Они уверены в себе, соответственно, у них это есть внутренняя уверенность, что я поступаю так, как надо, и я авторитет для ребенка, это передается. В авторитарных семьях, где чувство собственного достоинства ребенка вырабатывается на основе получения вознаграждений и избегания наказания от могущественных родителей. Да? То есть ты сегодня молодец, да? Вот будешь поступать так, как я хочу, так, как я по-своему, тебе нельзя поступать только так, как я хочу. Да? Это вот авторитарная любовь, собственническая любовь, когда к ребенку относятся как к вещи. Значит, ты хороший. Если ты поступаешь так, как я хочу, ты хороший. Если ты не поступаешь так, как я хочу, значит, ты плохой. Вот. Например, ребенок хочет заниматься музыкой, а родитель говорит: нет, ты музыкой не будешь заниматься, ты будешь заниматься программированием, потому что я так сказал. Я так хочу, да, меня не волнуют твои интересы вообще. Меня волнует, что ты хотел то, что я хочу. Соответственно, ребенок не понимает, почему родитель так ведет себя, да, нет контакта. Почему меня не принимают как личность, почему не важно то, что я люблю музыку, да, почему меня не слышат, не понимают. И, соответственно, личность его формируется искаженная и не понимающая себя. Дальше. Эффективно воспитывающие родители не только хвалят своих детей за победы, успехи или за примерное поведение. Чувствующие и живые родители поощряют достижения и старания детей к совершенствованию, внимательны к детским открытиям, принимают их особенности личностного развития, их естественный рост. Да, то есть они понимают, что есть некоторые вехи развития ребенка, и вот сейчас у него идет какой-то кризис. Например, я сам, когда он наконец-то может сам ложку держать, и он хочет ее сам себе в рот положить, эту еду. Да, и у него это не получается, он мажет себя и вокруг все, да. Но мудрая мама, понимая, что ребенку это нужно, и он хочет сам, ему позволит немножко попачкать, да, научиться. Потому что если он сам не попробует, а мама ему будет все время давать, это потом переносится на все остальные способы поведения, да, жизненные ситуации. Когда ребенок что-то хочет попробовать сделать сам, например, пойти выбрать, опять же, какое-то учебное заведение сам, да, но он не может это делать, потому что он привык, что за него все делает мама. В том числе выбирает, куда ему жизненный путь выбирать, да. Вот, поэтому очень важно давать ребенку вот такой вот постепенно самостоятельность, да, принятие решений в своем поведении, выработке навыков, да, чтобы он пробовал и был успешен. И тут мудрый родитель замечает: ага, ты смотри, у тебя получается, ты молодец, у тебя хорошо. И он тогда хвалит, да, ему остается только хвалить и поддерживать. И немножко корректировать. Ага, здесь ты немножко ошибся, здесь была твоя ошибка. Давай сядем, подумаем, как это исправить. И вот как только этот контакт есть между родителями и ребенком, легко можно эти ситуации исправлять, устранять и закреплять поощрением то, что важно, то, что ценно, то, что вы в ребенке увидели, что у него все хорошо получается, вот обязательно это нужно подкреплять. Э, Если родитель искренне радуется, находит что-то ценное в поступках ребенка, признает, что на самом деле нет неправильных или неправильных ответов, да, и ты можешь быть или музыкантом, или программистом, и ты в любом случае будешь молодец, да. Я это понимаю и ценю, понимаю, что ты любишь музыку, да, и ты хочешь в этом развиваться. Ну, иди в музыку, да, ну, попробуй. Но при этом не забывай, что, может быть, и программирование тоже нехорошо. Хорошо, попробуй и то, и выбери, да. Попробуй себя в разном, да, в разном спектре. То есть родитель мудрый, он предоставляет ребенку выбор во множестве ситуаций, быть таким, какой он есть, и выбрать, а где у меня лучше всего получается. И вот если родитель так придерживается таких правил, да, то воспитание становится легким, воспитание становится контактным. Есть творческий жизненный путь, и в этом пути я могу тебе помочь. Да? До 5 лет я вообще очень сильно участвую, а дальше я потихонечку передаю тебе ответственность за твою жизнь. Да, ты можешь уже более свободно какие-то решения принимать, но имей в виду, да, я рядом, я тебя поддержу. Если ты вдруг
тебе понадобится моя помощь, я рядом, я тебя а, вижу как своего близкого человека родного, да, мы с тобой вместе. Дальше от 10 до 15 такую же позицию занимаю, но еще более, да, уже как со взрослым. Все, в 15 лет это подросток уже личность, с ним нельзя уже не считаться с его мнением. Да, то есть его нужно воспринимать как взрослого человека, разговаривать, обсуждать, говорить о своем мнении и выслушивать его мнение. Это все большая родительская работа для того, чтобы сформировать подрастающую личность. И вот такой развивающий диалог, как альтернатива для того, чтобы воспитывать ребенка, не крича на него, не применяя физических наказаний, он на самом деле имеет место быть. И сейчас все больше и больше становится осознанных родителей, которые занимаются, развиваются в этом направлении, воспитывают себя. Поэтому развивающий диалог — это не набор каких-то вот рецептов, да, или годных на все случаи жизни. Это вот внутреннее состояние души, готовность к тому, чтобы в себе развить то, что важно и нужно здесь и сейчас для того, чтобы построить отношения. И чтобы овладеть возможностями развивающего диалога, необходима, конечно же, большая работа над собой родителю, чтобы самому многое менять в себе, подстраиваться, адаптироваться к жизни, быть гибким. И вот этой гибкостью своей поделиться с ребенком, да, чем больше вы передадите этой гибкости ребенку, тем больше он будет адаптивен в большинстве случаев жизни, да, тем больше он будет успешен, он сможет из ситуаций, из любых, из конфликтных, из любых каких-то негативных, поворачивать их в плюс, да, и как почву для развития себе их брать. То есть главная позиция вот этого развивающего диалога, что есть опыт, ошибок не существует. И мы сейчас с тобой вот эту вот ситуацию разберем, возьмем оттуда опыт полезный, извлечем, и на будущее построим план, а как в этой ситуации в следующий раз себя вести, чтобы она была успешная. Да, вот каждая разобранная такая ошибка будет зерном для того, чтобы подрастающая личность вырастала, расцветала как цветок, да, и чем больше вы таких зернышек ему посадите, тем больше цветущих растений будет в его саду, да, тем больше он будет раскрыт как личность на своем жизненном пути. И это, конечно, труд и непростая дорога, но тем не менее. Сейчас тенденция такая, что родители все больше строят отношения со своими детьми с позиции понимания, любви, уважения, принятия, ценности, но тем не менее предоставляя какую-то свободу, да, самостоятельность, не сковывая гиперопекой, а предоставляя возможность выбора и возможность пробовать, получать свою жизнь. Да? Поэтому ребенок, рождаясь в семье, появляясь вот в такой микросреде, сначала не обладая никакими образцами, моделями поведения, в мудрых родительских руках, да, заботливых, чувствуя, что он ценный, важный, любимый, принимаемый, что в него верят, что ему доверяют, до 5 лет будет развиваться достаточно комфортно. Да? Вот. Но для этого родителю нужно, конечно же, быть очень гибким, для того, чтобы подстраиваться под разные ситуации, реагировать, научиться выражать свои эмоции, говорить о том, что я сейчас злюсь, да, ты меня злишь, да, мне неприятно, как ты себя ведешь, но давай мы договоримся, как в следующий раз. Да? И после 5 лет до 10 ребенок будет чувствовать вот эту поддержку, что я расту, я развиваюсь, да, я ценен, я принят, я важен, я любим. И родитель так в этом случае будет для ребенка авторитетом. Да? Для ребенка будет важно мнение родителя.
Он с трудностью не будет бояться подойти с какой-то ситуацией, с которой он не справляется, он подойдет и скажет: мам, что-то я вот тут ошибся или что-то происходит не так, как я хотел. Давай подумаем вместе. Вот. И происходит этот диалог, из этой ситуации извлекается опять положительный опыт, ребенку опять закладывается в то, что все можно решить вообще, в жизни все решаемо. Жизнь — это творческий путь, все решаемо, все нормально. Ага, опять скорректировали поведение, опять ребенок пошел нормально, все. С 10 до 15 лет тоже возникает какая-то ситуация, какой-то момент спорный, конфликтный. Сесть, поговорить, решить, каждую разобрать деталь, извлечь из этого поступка, из этой ситуации положительный опыт, задать ребенку модель поведения, что можно вот так с этим справиться, а может быть еще и несколько моделей позитивных, конструктивных есть для того, чтобы выйти с этой ситуации. Ребенок пойдет дальше. Самое главное вот быть вот в этом контакте, да, постепенно ослабляя свой контроль. Если до 5 это, конечно, максимальный тотальный контроль, когда все ребенка следите за ним, да, то в 5-10 лет мы уже отпускаем ребенка в школе, да, дистанция увеличивается. 10-15 лет еще больше, 15-20 лет уже еще больше, да, уже совсем там они сформированные взрослые, с ними можно разговаривать на равных. Вот занимая такую позицию, получается родитель эффективным и получается ненасильственно сформировать отношения детско-родительские и ребенку максимально проявиться как личность в этой жизни. Вот сегодня такой у нас с вами вебинар по поводу здорового диалога, по поводу того, что можно научиться не кричать, не насильственно воздействовать и воспитывать подрастающее поколение, что родитель может, и на самом деле это не так сложно, научиться. Поэтому, подводя сегодняшний наш итог нашего вебинара, я желаю всем родителям быть эффективными, быть в контакте со своими детьми, быть в любящей, принимающей связь, да, быть верящими, любящими. Если что-то случается, то не обвиняющими себя, да, а любую ситуацию можно обсудить и с ребенком договориться. Да? То есть все решаемо, если в это поверить. И вот из такой позиции желаю всем нам сегодня терпения в этом нелегком процессе воспитательном, процессе наших детей, воспитательном труде, эмоциональном. Вот. И, конечно же, посвящать тоже и себе время для того, чтобы быть эмоционально сильным, нужно быть ресурсным, отдохнувшим, уверенным в себе родителям. Ну и тогда мы на этой радостной ноте будем с вами завершать. Спасибо большое вам за то, что вы пишете спасибо. Я очень рада, что вам приятно тоже такое общение. Буду рада, если вы напишите, полезна ли была информация, или, может быть, было все такое уже, то, что вы знали, тоже будет полезно это услышать для меня. Вот. И рада с вами буду встретиться еще на других наших темах, которые, вероятно, еще будут впереди, да. Ну, а сегодня всем доброго продолжения дня, всем хорошего вечера и всех благ. Всех благ на пути успешного родительства. До свидания. С вами была Людмила Нестерова. До свидания.